Украина провела масштабную атаку дронами на российские аэродромы стратегической авиации. Операция, получившая название «Паутина», была организована Службой безопасности Украины и нанесла, по данным СБУ, ущерб минимум в 7 миллиардов долларов. В результате атаки, которой руководил лично глава службы Василий Малюк, поражены более 40 самолетов, включая самолет радиолокационного обнаружения А-50, а также Ту-95 и Ту-22М3. Под атаку попали 4 российских аэродрома, в том числе расположенные в Сибири. Это Оленья, Мурманская область, 1700 километров от границы с Украиной, Белая, Иркутская область, и это, вдумайтесь, почти 4500 километров от Украины. Также были поражены аэродромы Иваново, Ивановская область, Дягилево, Рязанская область. Некоторыми деталями спецоперации уже успел поделиться и президент Украины Владимир Зеленский. По его словам, было использовано в операции «Паутина» 117 дронов, работало соответствующее количество операторов дронов БПЛА. Офис нашей операции на территории России находился непосредственно рядом с управлением ФСБ РФ в одной из областей, добавил президент Украины. Ну что ж, друзья, многие говорят, что это начало конца стратегической авиации Российской Федерации. Так это или не так, давайте будем сегодня разбираться с Анатолием Храпчинским, гость программы «Аргумент». Сегодня именно он, бывший офицер вооруженных сил Украины и заместитель директора компании-производителя средств РЭП. Анатолий, здравствуйте, я очень рад вас приветствовать. Здравствуйте. Анатолий, смотрите, многие эксперты и аналитики называют 1 июня 2025 года уже историческим днем, да? А как вы считаете, вот как он будет вписан в историю Украины и насколько черным днем он стал для истории Российской Федерации, в частности, ее стратегической авиации? Асимметричная война, которая ломает какие-либо рамки безопасности любого государства. Потому что здесь было взято за вооружение маленький дрон, который был перемещен на территорию государства, то есть на территорию Российской Федерации, и выполнил точечный удар по дорогостоящим многомиллионным самолетам, которые имеют, в принципе, стратегическое значение для Российской Федерации. Тут я бы не рассматривал бы самолеты, которые мы уничтожили, как самолеты, которые бьют по территории Украины, а больше рассматривал их как те самолеты, которые в дальнейшем могли бы быть использованы для участия в нанесении ударов по Европе, по Соединенным Штатам. Потому что, в принципе, они в Советском Союзе создавались для этого, для того, чтобы лететь на 6 тысяч километров, запускать ракеты на 4000 километров. То есть, если мы говорим о ракетах класса Х-101, Х-102, это с ядерной боеголовкой, то тут нужно понимать на самом деле, что это больше стратегическое вооружение, которое способно наносить удары на больших расстояниях. И в принципе мы видели эффект от этих ударов. Понятно, что в принципе сейчас силы противовоздушной обороны Украины способны перехватывать крылатые ракеты. Но давайте вспомним все равно, что комбинированные удары позволяли наносить тяжелые, такие, имели тяжелые последствия для Украины. Но тем не менее, тут нужно говорить о том, что это больше удар по имиджу Российской Федерации. Это больше удар по тому, что большое государство не в состоянии обеспечить безопасность внутри и расположение внутри, глубоко в тылу важных объектов уже не есть защитой, потому что мы видим, что контейнер с FPV-дронами, поставленный рядом на заправке, рядом с аэродромом, выполнил задачу на 100%. Поэтому тут меняется картина мира, и то, по что мы постоянно говорим, я вот недавно вернулся с Брюсселя, с милитарного форума, Краков, другие форумы военные, то, что мы постоянно пытаемся донести Европе и рассказать, что сейчас война не то, что написано в ваших презентациях, и не то, что идется даже по некоторым натовским доктринам, что их нужно существенно менять, и что маленький дрон уже заменяет и снайперскую винтовку, и, в принципе, дальнобойную ракету. Поэтому тут нужно говорить о том, что, в принципе, сегодня произошел перелом в восприятии войны и перелом в безопасности будь какого-либо государства. Насколько невосполнимы их потери?
на сегодняшний день. М, 34%. Это много, о которых говорит Зеленский и Малюк. Это ну, много. Достаточно ли для того, чтобы сломить, да, эту стратегическую авиацию? И учитывая то, что многие же, наверное, модели уже на сегодняшний день не производятся в Российской Федерации. Ни один самолет стратегической авиации Российская Федерация производить не может. То, что мы видели, Ту-160, которые были презентованы диктатору Путину, один из этих самолетов был собран из остатков деталей, так бы можно сказать, которые были произведены еще в Советском Союзе. То есть мы говорим о том, что в принципе даже на этом самолете стоят двигатели, которые ранее эксплуатировались на других бортах. Хотя его выдали как за новый, свежепокрашенный, с прекрасными жидкокристаллическими мониторами в кабине. Поэтому тут, если мы говорим про Ту-160, во-первых, они их не производят, могут ремонтировать. Если мы говорим про Ту-22М3, они их не производят, могут ремонтировать. И Ту-95МС тоже не производят, могут ремонтировать. Проблема в том, что технология производства самолетов стратегической авиации с появлением каждого самолета она ухудшалась. То есть, казалось бы, вроде бы современный самолет более лучше, должен быть качественнее, но посмотрите на Ту-95МС, у которого двигатели НК-12, которые могут летать 30 тысяч часов, и посмотрите на Ту-160, у которого двигатели НК-32, которые могут летать всего лишь 3000 часов. После этого им нужен капитальный ремонт. Мгм. То есть, в принципе, понимаем, что самолет, который летает на расстояние 6000 километров, который за час пролета съедает 6 тонн керосина, несет крылатые ракеты, там, в зависимости от комплектации, там, может быть, если мы говорим про Ту-160 и револьвер, там, барабаны, два револьверных барабана по 6 ракет, то есть мы понимаем количество ракет. Опять же, давайте посмотрим на то, что в принципе, Россия очень аккуратно использовали самолеты Ту-160. В основном основные самолеты для удара это были Ту-95МС и Ту-22М3. Ту-22М3 уже уничтожались силами обороны Украины непосредственно на базе, на аэродромах, если не ошибаюсь, Дигиляева. И тогда тоже была посадка дрона на самолет. И плюс было уничтожение за счет средств противовоздушной обороны. Вспоминаем, когда подбили мы тогда Ту-22М3, который возвращался с боевого задания после отстрела по территории, там, если не ошибаюсь, с Черного моря. Поэтому тут мы говорим о том, что в принципе это невосполнимый ресурс. Если говорим в целом о количестве самолетов стратегической авиации Российской Федерации, то это порядка 130 самолетов. Мгм. В принципе, для такого Север типа не на самолетов крыле, как говорят. ну, тут вопрос про крыло. Вот смотрите, если мы говорим про те самолеты, которые на крыле, то их может быть порядка 55. Из них 12 это будут самолеты Ту-160, а остальные это будут Ту-95МС и Ту-22М3. То есть мы говорим, в принципе, самолетов, самих бортов, самого железа, ну, вы можете открыть Google карты, посмотреть оленей, вы можете посмотреть белую, вы можете посмотреть украинку. На самом деле большое количество самолетов стоит как металлолом. И какой-то металлолом, возможно, можно использовать как донор для того, чтобы собрать еще один самолет. Какой-то однозначно невозможно, то есть, потому что там уже по всем срокам, по всем технологиям, то есть его эксплуатировать невозможно. И либо какие-либо детали эксплуатировать невозможно. Потому что, в принципе, после распада Советского Союза Россия ничто не делала для того, чтобы их поддерживать. Только там последние, наверное, с года там, 12 где-то 14 у них началось возрождение этой ядерной триады, и они вспомнили очень стратегической авиации, которой они пугали весь мир. Поэтому в этом вот буквально совсем недавно мы увидели документы, которые были выброшены в открытый доступ относительно того, что Россия планирует провести глубокую модернизацию и ремонт всего Да. флота стратегической авиации. То есть, в принципе, у них были намерения ремонтировать, хотя ремонты самолетов Ту-95МС у них могут занимать порядка года в последнее время. Почему? Потому что давайте вспомним, что основной ремонтной базой Таганрог, который неодноразово атаковался с нашей стороны. Поэтому, в принципе, если, ну, человек, скажем так, если сложить весь этот пазл, который происходил в последнее время, удары по Энгельсу, удары по Олене, удары по другим авиабазам,
то встает абсолютно понятным, что, в принципе, это была ранее запланированная стратегия, которая привела к тому, что определенное количество самолетов было собрано на тех авиационных базах, которые могли держать эти То есть самолеты. заводили в мышеловку, грубо говоря. Ну, я думаю, что с учетом сроков подготовки этой операции, тут нужно понимать, что в данной ситуации и отдать должное, что никакой информации нигде не вышло. Это вообще космос. Уровень Подготовка, да. организации и исполнения – это фантастика, да? Я Это же говорю, я сегодня сказал, что Моссад где-то там у себя в штаб-квартире выкурил все сигареты, понимаете? Потому что на самом деле, не только то есть Моссад, и это даже не ЦРУ, и пейджеры. Ми-6, и все остальные, все, кто нас учил. Да, это уже не пейджеры, там, закупать или там с взрывчаткой, а это именно точечный удар. Тут просто понимаете, что тут меняется архитектура безопасности любого государства. То есть тут нужно понимать, что уже не можно говорить, допустим, вот вспомните, как мы постоянно, давайте закройте нам небо, дайте нам Мгм. систему противовоздушной обороны, дайте нам систему ПРО. Россияне там ставили свои панцири на здание. То есть, а сейчас, извините, подъезжает фура возле Красной площади. И, Да. наконец-то, дедушка Ленин будет уже спочивать где-то с миром, понимаете? Или в Типа, во обнимку всяком с случае. дедушкой Путиным он может Да, быть. да, да, или возможно с дедушкой Путин. То есть тут нужно понять, что, в принципе, мы говорим о том, что ситуация такова, что сейчас абсолютно поменялось мировоззрение по поводу относительно вооружения, и то, что, в принципе, мы где-то представляли себе там в киберпанках, то есть здесь это уже является отработанным инструментом. Я думаю, что сейчас вопрос уже, знаете, когда там стоит вопрос о создании у городов своего радиоэлектронного поля, которое будет контролироваться или будет детектится какое-либо устройство, которое перемещается в воздушном пространстве там, с типичной скоростью, либо что-то еще, это уже будет рассматриваться любыми, ну, во всяком случае, развитыми государствами, будет активно имплементироваться такие возможности для того, чтобы обезопасить себя от таких вот возможных терактов и либо же таких диверсий. Анатолий, а может быть, Моссад и не нервно курит в сторонке, и Ми-6 не нервно курит в сторонке? Возможно, это ну, насколько это была самостоятельной наша операция? Вот, Вы ну, знаете, только ли авторство за нами, как вам кажется? Вы сами говорите, да? Мы какой подарок Америке и Европе сделали? Россия теряет паритет стратегический с Соединенными Штатами по ядерным стратегическим вооружениям. Казалось. Я за последнее время очень много провел встреч с нашими западными компаниями, которые производят вооружение, и с американскими, и европейскими. Плюс мне была возможность поговорить даже с ключевыми представителями оборонных ассоциаций. И честно, восприятие войны, чем дальше мы уходим от границы Украины, тем больше мы видим на военных выставках тяжелую технику, самолеты, броня, ракеты. Все то, что писалось в презентациях до этой войны. То есть, в принципе, большинство компаний западных заточены под производство того вооружения, которое использовалось в Первую, Вторую мировую войну, потом которое, в принципе, модернизировалось, улучшалось и использовалось там в иракских операциях, Афганистан и так далее. Здесь же мы говорим о том, что, в принципе, существенно измененный подход. То, как мы использовали дроны, практически я все время в эфирах своих рассказывал, что вот так вот будет на самом деле. Вот то, что мы сейчас увидели, то есть мы говорили, что оно так и в принципе должно работать. Но здесь произошла реализация. Поэтому больше чем уверен, что здесь заслуга наших сил обороны, наших военных, наших инженеров, компаний, которые предоставили данные дроны, потому что по внешнему виду дрона нужно сказать, что это был очень хорошо сложенный борт, который хорошо выполнял свои задачи. Тем более вы видели на этих видео взрывы. Это нужно было подлететь в те места, где находятся топливные баки, либо же где стоят дренажные трубки от топливных баков, то есть что позволило, скажем так, произвести такие взрывы. Тут опять же, Наш репорт говорит, что это благодаря использованию искусственного интеллекта. И далее, вот цитата, да, для меня это вообще звучит уже, ну просто как, я не знаю, футуризм уже пришел,
Будущее наступило, фантастика уже рядом с нами. Украинские дроны, зачитываю, украинские дроны, участвовавшие в спецоперации «Паутина», наводились на российские самолеты благодаря ИИ, обученному при помощи советских бортов из Полтавского музея дальней и стратегической авиации. Объясните нам, что было, ну вот насколько это прорывной момент? Вы знаете, я люблю символы, и если внимательно посмотрим фотографии бортов, которые стояли на фотографии с Малюком, то вот эта теория, в принципе, похожа. Не будем раскрывать все карты на самом Мгм. деле, но то, что было использовано искусственный интеллект и, возможно, количество операторов было намного меньше, по внешнему дрону можно гарантировать, потому что внешний вид дрона не соответствовал дрону, который просто управляется за счет радиоканала, даже с помощью мобильной связи. Тогда, получается, мы опередили россиян в использовании искусственного интеллекта в этом. Мы в любом случае опережаем. Мы не опережаем по количеству, мы иногда даем задних по масштабированию. Давайте так, начнем с того, что в принципе у нас очень много хороших решений. Но мы не успеваем их масштабировать в силу того, что у нас недостаточно финансирования. Безусловно, нужно сказать спасибо и Минстратегу, и Минобороны за то, что и Минцифры вообще просто Brave One — это тот, скажем так, лотерейный билет, который появился у всех производителей вооружения в начале полномасштабного вторжения, который помог им реализовать и масштабироваться и получить большое количество знаний, возможностей, инвестиций и так далее. То есть, в принципе, большое количество министерств вложило и помогло частным компаниям создать то, что сейчас мы видим в Украине. Большое количество компаний, которые производят продукты, которые производят комплектующие к этим продуктам, которые производят программное обеспечение. Ну, мы уже начинаем разговаривать о средствах РЭБа, которые бы могли бы глушить спутники российские. Мгм. Мы говорим не только о средствах РЭБа, которые глушат дроны, мы говорим о средствах РЭБа, которые глушат э, управляемые авиабомбы, которые глушат ракеты, которые глушат баллистические ракеты, которые мешают точно баллистических ракет. То есть, в принципе, технологично Украина впереди. Опять же, нам не хватает какой-то организованности и стратегического взгляда. Это, это мы честно признаем, мы говорим, это я постоянно говорю. Госпожа Берлинская постоянно заявляет о том, что нам нужна инженерная ставка. Я говорю, да, безусловно, инженерная ставка плюс аналитический департамент, который проанализирует все это вооружение. Потому что, в принципе, глубокий анализ вооружения, который используется, позволил нам создать, сделать вот то, что сейчас произошло в Российской Федерации, когда были созданы борты, которые могли быть в режиме стендбая долгое время. Нужно понять, что они должны были доставлены быть в Российскую Федерацию в обход каких-либо там возможных подозрений, пройти сканирование, не вызвать Нереально. подозрения Это и все. нереально. Да, и тут мы говорим о том, что в принципе и потом приехать, грубо говоря, там, в нужную точку, остановиться в нужное время, начать операцию. Нужные точки, ведь в один день, в одно и тот же промежуток времени часовой, да, 4 аэродрома, и позже Ну, был 5 под Москвой. А, у нас службы умеют делать в Фантастика. один день проверять. Жаль, мы с вами не разбираемся в спецоперациях, мы не специалисты, потому что тут, конечно, такое поле для Ну, предположений, разговоров, версий. я думаю, что на данном этапе пока рано говорить что-либо и озвучивать, потому что еще ряд операций будет. И тут, в принципе, ну, давайте так, вот меня часто говорят, вот там, знаете, да, потом будут в комментариях писать, зачем это все рассказывать. Ну, слушайте, сходите в любую библиотеку, в любой книжный магазин, зайдите на военную литературу, и вы там все это увидите. От технического описания какого-либо вооружения и до большого количества операций. То есть, в принципе, тут все это было написано до нас, мы сейчас просто это реализуем. Анатолий, ну вот первые дни, да, мы говорим только о цифрах, там 34%, 40 бортов минимум, 7 миллиардов минимум долларов потерь, это все очень хорошо. Отдаленные последствия какие могут быть? Ведь там уничтожались параллельно взлетно-посадочные полосы. Я правильно понимаю? Правильно. Там уничтожались какие-то Взлетно-посадочные склады. полосы, Нет, взлетно-посадочные полосы не пострадали. То есть не пострадали. Ну даже хотя бы таким минимально. запасом. Нет, смотрите, взлетно-посадочная полоса, там это нужно как минимум какой-нибудь там свободно падающий кап,
как минимум 1,5 тонны. Но я думал от А, взрыва самих бортов, понимаете, что могла, вот эта детонация могла это вызвать. Скорее всего, Нет, там были потери в обслуживающем персонале. Могли быть, это, в общем-то, был день. безусловно, Да, безусловно. Нужно понимать, что возможно и скорее всего потери пилотов и летного состава вообще, потому что, скорее всего, давалась команда по выводу, да, по перемещению по срочному. они не успели. Смотрите, они не успели. Могли пострадать технический состав, который находился на дежурстве, потому что есть технический состав, который находится на дежурстве в случае Для вылета по обслуживания, тревоге. понятно. Пилоты тоже есть, находится дежурный экипаж, потому что я сам 8 лет пролетал, и я вам скажу так, что то есть я знаю, что такое дежурный экипаж, я знаю, что такое инженеры дежурные, которые стоят на стоянке постоянно. Вот, поэтому тут нужно говорить о том, что в принципе так могли быть потери среди личного состава, но в данном случае мы говорим о операции, которая была целенаправленно сделана против стратегической авиации Российской Федерации. И данная операция сейчас уменьшила шансы Российской Федерации на использование стратавиации по территории Украины. Дополнительно нужно понимать, что Россия сейчас будет вынуждена перебрасывать все практически оставшееся где-то подальше, и, наверное, скорее всего, в район Украинки, то есть это еще дальше, но в любом случае нужно понимать, что сейчас архитектура безопасности, классической безопасности, когда мы защищаемся противовоздушной обороной, и там есть какие-то границы, нарушена. Понятно, что можно говорить коррупция, могли там таможенникам дать, проехали эти домики, никто их не светил. Это тоже, в принципе, безопасность государства. То есть нужно понимать, что сейчас произошла демократизация высоких технологий, и вы сейчас можете пойти купить себе 3D принтер, напечатать на 3D принтере все, что хотите. Ну, скид для дрона, взрывчатку какую-либо угодно, ну, то есть элемент подрыва, только добавить туда Мгм. взрывной элемент и все. Поэтому тут нужно понимать, что на самом деле сейчас важно уже говорить, понимая большое количество инструментов, большое количество вооружений, нужно понимать и о стратегии использования. Социально-экономические последствия еще также будут, потому что уже появилось сообщение, что по всей территории Российской Федерации буквально коллапсируется дорожное движение, массовые проверки фур, грузовиков на наличие в них дронов. Из-за этого, ну, в общем-то, простаивают грузы. Все понятно, логическая цепочка здесь понятна. Вот буквально только что Тарас Березовец опубликовал такую версию, такое предположение, что теперь Украина, я перевожу, появился реально действующий инструмент для руйнации экономики, Разрушение. разрушения, да, экономики Российской Федерации. Достаточно под подозрение поставить каждую фуру, которая ездит по Российской Федерации, например, путем анонимных звонков с уведомлением, что именно этот грузовик точно едет с дронами. Далее ФСБ, МВД делают свое дело, паранойя будет распространяться по всей стране или другой способ. И таких вот еще будет, это будет снежный ком, понимаете? Но мы не экономисты, не социологи, но в принципе механизм понятен, запустить. Это им за то, что мы стирали в начале полномасштабного вторжения с дорог отметки Укравтодора. Да, а с крыши, помните эти ИПСО, когда они нас заставляли лазить на крыши высоток и друг Да, друга да, да, да. подозревать в том, что мы ставим метки? Было все. Ну, мы не готовы были к этой войне, мы не знали, да, и светомаскировкой занимались тогда, когда этого не нужно было делать, но кто тогда знал, когда боишься за свою жизнь? Будет еще больше им за это. Теперь, смотрите, ну вот уже я сказал, что Америке и Европе мы как бы подарок такой сделали, да, а насколько мы обрезали руки Путину, насколько ему на сегодняшний день сложнее грозить ядеркой Европе и Соединенным Штатам Америки, или мы полностью обрезали им этот кровавый функционал? Стратегическая авиация это лишь одна из частей, то есть есть еще наземные пусковые установки, есть надводные пусковые установки, подводные, то есть это все нужно тоже оценивать и принимать во внимание. Но в данной ситуации нужно понимать, что в принципе большое количество заявлений стороны Российской Федерации за последнее время поддаются сомнениям. Давайте вспомним испытание и попытку запустить ракету «Сатану», которая разорвалась на Плесецком полигоне. Неудачные пуски Ярса. То ли Ярс, то ли это уже Орешник, то есть один удачный пуск был у них получился и все. То есть, в принципе,
Да и в прошлом году давайте вспомним удары по системам раннего предупреждения, по радиолокационным системам на территории Российской Федерации. Воронеж, там вот эти все за горизонтный РЛС. Поэтому, в принципе, ну, мы практически все время показываем всему миру, Россия слаба. Россия слаба, у России нет вооружения. Они кричали за 3 дня, уже завязли в войне, уже 4-й год, потеряли миллион практически уже личного состава, и при этом и дальше проявляют свои имперские обычаи, ну, свои имперские Помощь. движения. И опять же, да, то есть они идут вперед и не замечают, что у них сзади рушится государство, то есть у них потеря колоссальная. Из 7 самых больших складов ГРАУ 4 уничтожено силами обороны Украины. Склад ракет Энгельс и так далее. Поэтому тут я бы сказал бы на самом деле есть большая составляющая, показывающая того, что Россия слаба. И здесь нужно нашим западным партнерам объединить свои усилия, обеспечить достаточное количество вооружения Украине, помочь с линией боевого столкновения, потому что нужно признать, мы не можем вести позиционную войну, но мы можем бить стратегически по важных объектах на территории Российской Федерации. То есть вспомним удары по нефтеперерабатывающей отрасли. Сейчас МСЭК там поднимает, поднимает добычу нефти. Добычу. Да, да, и поэтому, то есть там сейчас еще будет им удар дополнительный, то что себестоимость будет, ну, им невыгодно будет просто ее Ну, или просто возможно, мы еще отдавать. вернемся и к практике более частого прилета украинских дронов на НПЗ, на перевалочные пункты. Ну вот сейчас, если не ошибаюсь, по Липецку происходят удары со стороны наших дронов, то есть поэтому по Липецкому аэродрому. Поэтому, ну и плюс возвращаемся к основным вопросам. Это разрешение использовать западное вооружение без ограничений дальности, разрешение на использование, возможная передача Таурусов, плюс нам предоставили возможность и протокол, систему протоколов, который включает в себя Link 16, который позволит нам объединить всю авиацию с Мгм. наземными системами противовоздушной обороны. То есть мы уже, в принципе, понимаем, что, скорее всего, в ближайшее время, вот прям в кратчайшее ближайшее время мы сможем уже увидеть и самолеты дальнего радиолокационного обнаружения СААП, который нам обещала Швеция. То есть, в принципе, здесь уже мы говорим о том, что у нас появляется какой-то паритет. Поэтому сейчас самое главное это не опускать руки, понимать, что на самом деле, то есть как бы ни выглядели попытки Российской Федерации приблизиться к границе Днепропетровской области, либо зайти в Сумскую область, это, знаете, как у курицы, которой голову отрубили, она еще бегает. Это же были попытки набить себе, ну, хоть минимум козырей, да, ну, там, захватить еще 3 села, отчитаться, ну, пусть 18. Там было населенных пунктов, которые маленькие, нежилые, но отчитаться, взять, как они это делали при битве за Бахмут. Помните? Каждый дом там и каждый сарай, они отчитывались как о взятии Сталинграда, как победы в Сталинградской битве. То же самое они делали перед вторым Стамбулом. Ну, вот как будут проходить эти переговоры в Стамбуле теперь. Завтра посмотрим, я не ожидаю от них Посмотрим, ничего, потому посмотрим. Мы не что ожидаем да. ничего, но мне кажется, что уже не будут после выходить и off records рассказывать наши дипломаты о сильно хамском поведении Российской Федерации, хотя от них можно многого ждать. Меня сегодня очень повеселил очень крутой мем, там, где Малюк держит за шкирку Мединского, и вспоминая ему, помните эту фразу и фразочки их, которые они бросали: не хотите 4 области, завтра будет 6, говорит, не хотите, сегодня было 4 аэродрома, завтра будет 6. Ну, в общем, ну, вселяет хоть какой-то оптимизм. Ну, мы пишем это интервью с вами в понедельник, да, поздно вечером 1 июня. И вот только что появилась информация о том, что масштабная атака беспилотников на Российскую Федерацию сейчас происходит именно в этот момент. Тревога в Московской, Воронежской, Тульской, Белгородской и других областях. Также идут бэки на временно оккупированный Крым и дроны в ту же сторону. Кроме того, началась атака на аэродром в Липецке, о которой вы только что говорили. Об этом пишут сейчас российские мониторы.
Карта впечатляет, там снова речь идет о сотнях. Ну, комментировать, наверное, пока нечего, да, мы, наверное, можем с вами только скрестить пальцы. В любом случае психологическое давление на Российскую Федерацию осуществляется, и как правильно, наверное, было бы сказать, хотели СВО, мы идем к вам. Но и нам нужно, наверное, в эти дни быть крайне внимательными к воздушным тревогам. Безусловно, А чем могут безусловно. ответить? А в орешник мало Ну, кто верит. давайте, в орешник мало кто верит, но давайте вернемся к тому, что за последнее время Россия сократила существенно, в принципе, удары со стратегической авиации, то есть все-таки были они Мгм. значительно меньше, но при этом Наверное, практически последние за этот год практически все удары по Киеву осуществлялись в основном за счет баллистических ракет. Ну, понятно, мы сейчас вот надо всегда говорить про это на самом деле, не забывать, что у нас прифронтовая приграничная зона страдает и от баллистических ракет, и от крылатых ракет, и от FPV-дронов, и от FPV-крыльев, и еще и от управляемых авиабомб. На самом деле это вот просто болезненно, очень, очень тяжело и больно смотреть на тех людей, которые там находятся, потому что они всегда находятся под прицелом. Херсон, Запорожье, то есть уже были случаи, то есть Харьков, большое количество городов, которые постоянно в Сумах недавно прилетело по маршрутке с людьми, гражданскими людьми, которые возвращались с города. То есть поэтому тут нужно сказать, что в принципе со стороны Российской Федерации и дальше будет попытка бить баллистическими ракетами, либо это будет Искандер-М, либо это будет КН-23. Опять же, если мы говорим про удары беспилотниками, которые они запускают практически очень часто. Вот каждую ночь, вот в эту ночь вообще было колоссальное количество беспилотников. Да, то есть большое количество беспилотников запущено. Поэтому нужно понимать, что в любом случае со стороны Российской Федерации попытки будут до последней конвульсии, пока они там будут еще биться, умирать, они все равно будут еще запускать. Это империя зла, которая должна быть развалена на много княжеств, должны появиться еще большие дополнительные государства, которые будут намного лучше себя чувствовать без управления Москвой, под Москвой, поэтому я думаю, что это еще в принципе предстоит сделать. Но это нужно делать в любом случае, и я думаю, что нужно сейчас стиснуть зубы и дальше помогать силам обороны, донатить на Русарис, на другие дроны, потому что в принципе, как я всегда говорю, в Украине практически все изменения на лучшее, а это и революция на граните, помаранчевая революция, революция гидности, все делалось за счет людей, за счет украинцев. Большое количество частных компаний, которые производят вооружение, появилось за счет кого? За счет украинцев, которые хотят выиграть, которые хотят быть в свободной стране, не в Малороссии, не в России, не в Советском Союзе. Они хотят жить в своей стране. Нужно вспомнить еще один очень интересный момент, что во время создания СС Галичины немцы запрещали называть себя украинцами, всех участников и добровольцев, разрешали только галичанами назвать. То есть мы понимаем, насколько украинцев, в принципе, нужно бояться, потому что, ну, посмотрите, давайте вот просто, я же говорю, то есть приезжаешь в Варшаву, я ездил недавно там на экономический форум, на военную панель, и все наши киевские бары, все наши основные, то есть бизнесы, которые уже туда переехали, там ребята с Белоруссии тоже, которые ну, бежали от Лукашенко, так можно сказать. Вот. То есть практически все сделано украинцами и очень хорошо развивается. Поэтому, в принципе, мы можем весомый внести изменения в Европу, и это будет мы можем ее колоссальный возродить, хороший. как бы это пафосно ни звучало. Мы На самом можем, деле, да, мы можем снова плюс сделать ее субъектом большой геополитики. Это, конечно, тема отдельного, другого разговора, но именно так это и есть на сегодняшний день. Как бы кто не хотел этого и не хотел бы принизить роль Украины на сегодняшний день. во Начиная... всяком случае, да, во всяком случае, если мы говорим про оборонную отрасль, то фундамент для отдельной оборонного альянса, который может полностью заменить НАТО. Потому что, опять же, ну, давайте вернемся к тому, что европейский рынок ВПК, он фрагментированный, он предусматривал закрытие дыры, то, что не закрывало НАТО. НАТО воюет с авианосцев и запускает крылатые ракеты с кораблей, когда сейчас начался вопрос, а есть ли у нас ракеты, которые могут работать на 2500 Мгм. и запускаться с земли? А нету, потому что когда-то были пусковые установки для томагавков,
а их порезали. Ну, потому что там было разоружение, Советский Союз Мгм. развалился, уже некому было, никто нам не угрожал, и поэтому мы ничего не делали. То есть, ну, создали какую-то систему противоракетной защиты. А сейчас, благодаря тому, что объединились такие государства, как Россия, Северная Корея, Иран, посмотрите, что происходит с баллистикой. Иранской баллистикой, которая недавно Бен-Гуриона пробила систему противоракетной защиты. То есть это Украина может мечтать только пока что про такие системы, как Тхат или Arrow. А, Корейская баллистика, которая тоже пару месяцев назад пробила противовоздушную оборону Киева, потому что модернизируется и происходят изменения. Поэтому тут нужно понять, что вот эту ось зла противодействовать ей нужно, и за счет силы дать хорошо по зубам Российской Федерации, тогда будет неповадно и другим. Ну и плюс Европа уже поняла, что надеяться на армию Соединенных Штатов Америки она вечно не может, да, доказано Трампом. Ложиться под Китай или под Турцию, например, тоже не камильфо. А я думаю, после 1 июня, после операции «Паутинка», то глаза у многих раскрылись на то, какую систему безопасности может им предложить вместе строить Украина. В общем, вывод понятен для украинцев. Нам надо сцепить зубы, знаете, собрать остатки ментального здоровья, конечно, подправленного операцией «Паутинка», но все же, и продолжать бороться, донатить, помогать вооруженным силам Украины, каждому приближать нашу победу. Спасибо, Анатолий, огромное за этот Спасибо. разговор, очень интересный, ну и повод, да, ну как можно было поговорить неинтересно после таких событий. Спасибо в первую очередь СБУ, Вооруженным силам Украины, Малюку. А, Анатолий Храпчинский сегодня был гостем программы «Аргумент». Спасибо вам огромное, что вы смотрели. Подпишитесь, пожалуйста, на наш YouTube-канал «Униан» и поставьте лайк этому выпуску, тогда этот разговор, этот анализ от нашего эксперта увидит как можно большее количество телезрителей. Так работают алгоритмы YouTube. Спасибо и до новых встреч, Анатолий.